Я села, начала молчать, было тихо вокруг, а потом я стала слышать звук спиц, которые друг от друга ударяли. И этот звук как бы углубил для меня чувство молчания вокруг меня. И чем больше я ощущала это молчание, тем больше я ощущала, что это молчание не просто отсутствие шума, что в этом молчании есть что-то иное. И что в сердцевине этого молчания какое-то присутствие. И вдруг я почувствовала, что в сердцевине молчания сам Господь. И тогда я почувствовал, что я могу молиться словами или не молиться словами, что это все равно, что я с Ним. Он на меня глядит, я гляжу на Него, и так хорошо нам вместе.